Утро в Беловодске. Подвесной мостик со Староселья на Песчанивку. Смотрите, стая уток плывет. Не боятся никого. Сначала издалека думал, бобр плывет. У нас тоже много бобров. Но это утки. 3, 3, 3, 9, 10, 13 штук. По холодку решили поплавать. Днем жарко, прячутся в камыши, а утром красота. И голуби гугукают, слышно? Они везде.